Здесь хочу обратить внимание на вот эту всю геометрию, все расчерчено, каждый саморез на своем месте, все запилы, все четко, везде все совпадает. Вот здесь даже ребята заморочились. Вот этот, когда элемент вставляли, сделали отдельно вырезали вот эту детальку, чтобы потом ее доклеить, потому что при установке мешали вот эти шпильки. А вот здесь у нас вентиляционные отверстия, конвекционные, меня поправляют. Вот здесь у нас тоже отверстие конвекционное для выхода тепла. Там будет тоннельная рамка вставлена для того, чтобы защитить вот эти все стыки силиката кальция, чтобы тепло не попадало туда, куда не нужно. Вот там вон сверху, значит, мы видим шпильки и площадки, которые сделаны со специальным зазором на усадку здания. Вот так вот все продумано. На первый взгляд кажется, что просто установили камин. На самом деле здесь уже многолетний опыт установки. И вот самое интересное, что топка тоже топовая, немецкая. Топка тоже уже горит примерно часа 2. Ничего не деформируется. Все в допусках. Поэтому важно обращаться к профессионалам, монтажникам, у которых есть понимание, опыт и ответственность за свою работу.